الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता दिनों अमेरिका से मुझे खत आया Бисмиллахир-рахманир-рахим. कि जलसे पर Хазур говорит, आप अपनी तकरीर में недавно я получил письмо из Америки, वाक़यात в котором было написано: कि किस तरह लोग Хазур, вы в своем выступлении рассказали несколько случаев о том, के जरिए भी как люди принимали Ахмадият, и о том, как люди получают наставления посредством проповедования, उसके जरिए и как непосредственно сам Аллах наставляет людей. लोग ईमान में И благодаря этому люди обращают свое внимание к Ахмадияту, भी укрепляются в вере, बढ़ती चली जा и истинность Ахмадията утверждается в их сердцах. रही है। वो कहते हैं मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि काश Услышав все это, मेरे जरिए से भी в моем сердце появилось желание: कोई अहमदियत में शामिल हो। о, если бы посредством меня люди тоже приняли Ахмадият в этой части мира, и я тоже увидел похожие на эти знамения. कहते हैं कुछ देर के बाद И далее он написал: как только я подумал об этом, थी दूसरी तरफ зазвонил телефон, звонила женщина, и она сказала: я нашла ваш номер на веб-сайте, и поэтому звоню вам. У меня появился интерес к исламу, и я хочу встретиться с вами. और मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। उन्होंने कहा ठीक है आ जाएं। खैर बड़ी Он ответил: хорошо, приезжайте. И совершив длительное путешествие, अपने हालात बताए। она приехала к нему и рассказала ему все о себе и о том, इस्लाम как у нее возник интерес к исламу, फिर इंटरनेट и затем посредством интернета हासिल की। она получила много знаний об исламе, उनके खाम из-за чего ее муж и родственники ее мужа, वो भी उनके खिलाफ हो которые являются ортодоксальными христианами, разгневались на нее и стали против нее. उनसे लहदगी होगी इस वजह से दो बच्चे हैं उनके। Она развелась с мужем, у них было 2 детей, и по решению суда ей пришлось отдать их мужу. लेकिन बहरहाल उन्होंने सच्चाई की तलाश को मुकद्दम रखा। Но, несмотря ни на что, она оставила все и отдала предпочтение поиску истины. कि जमात अहमदिया की साइट पर जाकर Она рассказала: मुतालिया किया। я глубоко изучила информацию, размещенную на веб-сайте общины, и регулярно смотрела спутниковый канал МТА. कि दूसरे मुसलमान फिरकों की मालूमात И она также сказала, मेरी तसल्ली что она получила информацию от других мусульманских общин, но она не получила от этого удовлетворения. तो जमात का लिटरेचर पढ़ने की तरफ मेरी Она сказала: каждый раз, когда у меня появлялось желание читать об исламе, то мое внимание обращалось к чтению литературы Ахмадийской общины. सुना। Этот наш мусульманин Ахмади сказал ей: недавно в Великобритании у нас прошла джалса, и она была показана по спутниковому каналу МТА. तो उसके साथ बातें कर Она сказала: да, я тоже видела ее по МТА, и теперь я хочу присоединиться к истинному исламу. जब जलसे Далее он пишет: когда мы разговаривали с этой женщиной, со мной была моя дочь, которая учится в университете. Она сказала: когда я слышала о том, как люди, твердо убедившись в истинности Ахмадията, приняли его, अल्लाह ताला की तरफ से и о том, как Всевышний Аллах сам наставляет людей, तो लड़की कहती я считала, что в этом есть какая-то часть правды и какой-то элемент преувеличения. Но услышав то, что рассказала эта женщина, моя вера тоже укрепилась, когда я увидела, что это не преувеличение, а напротив, Всевышний Аллах сам поворачивает сердца людей. किस तरह अल्लाह ताला О, как Всевышний Аллах сам наставляет людей. बाज पढ़े लिखे लोगों Возможно, у некоторых образованных и молодых людей может появиться мысль, что о некоторых событиях рассказывается с преувеличением,
Но они должны понимать, что события, о которых рассказывается, это не сказки, а факты. И это есть тот ветер, который дует по повелению Всевышнего Аллаха. Я рассказываю не все, а только некоторые примеры этого. Поскольку событий такого рода неисчислимое количество, и я выбираю только некоторые из них, и события, которые были выбраны для выступления на джалсе, это далеко не все события, поскольку обо всех событиях невозможно было рассказать. И как я сказал в прошлом году, если я найду возможность, я расскажу о них в течение года. И о некоторых из них я рассказал, а о некоторых нет. За прошедший год также накопилось много новых событий. И как бы то ни было, я рассказываю о них потому, что из-за них укрепляется наша вера, и для того, чтобы мы проанализировали себя, до какой степени корни Ахмадията укрепились в нас, и насколько много внимания мы должны уделять поклонению, и насколько важно получать наставления от Всевышнего Аллаха после того, как мы приняли Ахмадият. Так что сегодня я расскажу о нескольких событиях, произошедших с новообращенными членами общины, о том, как Всевышний Аллах наставил их. Мы не должны считать их только интересными событиями. Более того, это есть та истина, которая является причиной увеличения веры, и так и должно быть. И услышав о них, мы должны проанализировать свое положение. И за это община должна выражать чувство своей благодарности Всевышнему Аллаху. И община должна ощущать свою ответственность и обращать свое внимание к выполнению своих обязанностей. Сегодня на нас возложена ответственность за то, чтобы донести до мира благую весть истины и наставлять людей. И если, с одной стороны, нам необходимо приложить все свои силы, то, с другой стороны, нам необходимо осуществлять свои практические дела в соответствии с тем, что говорит Всевышний Аллах, для того, чтобы наши практические примеры продолжали все больше и больше укреплять веру новообращенных. Как бы то ни было, сейчас я представлю вашему вниманию несколько примеров поддержки и помощи Всевышнего Аллаха и того, как Он наставляет людей. Одна женщина из Туниса по имени Мунея Сахиба пишет: «Я очень люблю читать, я прочитала Священный Коран и еще много других исламских книг, но многие вещи мне непонятны. Например, в Священном Коране в суре Ан-Ниса есть аят «Вама каталуху, вама салабуху, валакин шуббихалахум». Но не убили они его и не распяли, но это только представилось им чем-то неясным. Также есть и другие аяты о смерти Иисуса, мир ему, которые находились в центре моего внимания, и у меня возникал вопрос, умер ли Иисус, мир ему, или Он пребывает живым на небе. И затем я прочитала о качествах даджалов в книге «Сады праведных». И у меня возник вопрос, как может Всевышний Аллах не спаслать такого человека в наилучшей из общин? У меня также появилась мысль, что делает Иисус, мир ему, если Он пребывает живым на небе? Я испытывала беспокойство от таких мыслей и молилась Всевышнему Аллаху, прося у Него наставления. И однажды, случайно, переключаясь с канала на канал, я нашла канал MTA, который отличался от других каналов. По нему шла беседа с одним католическим священником о смерти Иисуса, мир ему. И в отличие от других каналов, на этом канале ведущие и участники беседы разговаривали очень достойно. В это время я узнала, что обетованный Мессия, Хазрат Мирза Гулам Ахмад, уже пришел. Затем я стала смотреть канал MTA, и постепенно все мои вопросы решились. Затем я молилась Всевышнему Аллаху, чтобы я не умерла до того, как стану мусульманкой Ахмади,
И в конце концов, принеся обет верности, я вошла в лоно Ахмадийской мусульманской общины, и это является великой милостью Всевышнего Аллаха, оказанной мне. Затем из Йемена пишет Рамазан Сахиб о том, как он принес обет верности. Он пишет: «Я имел возможность жить в китайском обществе, и я нашел их очень хорошими людьми. Я также заметил, что некоторые арабы недостойно пользовались их добрым отношением к ним и при этом ругали их. Иногда у меня возникала мысль, как возможно, что эти люди, китайцы, несмотря на свою прекрасную нравственность и добрые дела, могут попасть в гиенну, а мы можем стать наследниками рая только из-за того, что называемся мусульманами». Далее он пишет: «Я начал заниматься исследованием и прочитал различные мусульманские книги, смотрел различные телевизионные каналы, получил возможность посмотреть канал МТА, и доводы, которые приводились на нем, были очень сильными. Настолько сильными, что из-за их силы и мощи мое тело начинало дрожать, и меня словно поразило электрическим током. После этого я начал регулярно смотреть канал МТА, и когда я смотрел его, я не мог сдержать своих слез, но я не мог понять, почему я плачу. У меня возникло сильное чувство, что сам Бог наставил меня к этому каналу. Я начал много молиться, чтобы узнать об истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И каждый раз я получал ответ на это в виде дрожи в теле и спокойствия в сердце. Благодаря этому я узнал, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему истинен. После этого я прочитал книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в которых я нашел ответы на большую часть своих вопросов. И затем, дав обет верности, я стал частью общины. Затем господин Том Орогу из Голландии рассказывает о том, как он принял Ахмадият. Он пишет: «Мне 22 года. Я являюсь студентом университета. Я дал обет верности в начале 2014 года в мечети Байтуль-Махмуд в Амстердаме. Я всегда интересовался религией, и в определенном возрасте я сильно верил в существование Бога, но не склонялся к какой-то из религий. Я каждый день ощущал, что в мире распространился порок». Хазур поясняет: «Он еще очень молод, и наша молодежь должна думать так же, как и он, тогда как некоторые мусульмане и Ахмади по рождению совсем не думают об этом». Далее он пишет: «Это вынудило меня заняться исследованием о том, что является целью нашей жизни. Я много читал и беседовал об этом с друзьями. В ходе этого исследования мое сердце стало склоняться к исламу, и я говорил об этом со своими друзьями, мусульманами Ахмади. Вместе с ними я пришел в центр Ахмадийской общины в Нунспете и окунулся в высокодуховную атмосферу Ахмадийской общины. И мне стало ясно, что Ахмадият является истинным исламом, и для меня стало ясно, что Хазрат Мессия уже действительно пришел в этот мир. Все мусульмане ищут единства, но только Ахмадият является тем единственным движением, в котором существует истинное и прочное единство, и в нем и находится сладость истинной веры». Далее он рассказывает, что он написал письмо халифу Обетованного Мессии, и после этого Всевышний Аллах оказал ему свою милость, и истинность ислама полностью раскрылась для него, и, поехав в мечеть Махмуд, он принес обет верности. Он пишет: «Я учусь совершать молитву, и я стараюсь жить чистой жизнью». Затем из Кыргызстана пишет глава общины Саламат Сахиб: «Там, где я работаю, работала одна русская женщина-христианка. Мы беседовали с ней о религии. И в ходе этого разговора она мне сказала, что она не находит успокоения сердца в своей религии. Я познакомил ее с ахмадийским исламом и дал ей книгу «Философия исламских учений». Прочитав эту книгу, она сказала: «Я получила ответы на все свои вопросы относительно религии, и я обрела успокоение.
Ислам действительно является истинной религией. Затем она прочитала еще некоторые книги Ахмадийской общины. Ее вера укрепилась еще больше, до такой степени, что она поехала в Кадиян, затем принесла обет верности и вошла в систему васията. Затем господин Джон из Голландии, который был христианином, рассказывает о том, как он принял Ахмадият. Он пишет: «Я всегда искал то, как обрести связь с Богом и как обрести Его любовь. Но Библия никогда не могла дать мне истинного наставления об этом. В один из дней, прежде чем выйти из дома, я с большим смирением молился Богу о том, чтобы Он наставил меня к истине, и я просил Его: наставь меня к истине и устрой мне встречу с таким человеком, который помог бы мне устроить встречу с Тобой». Этот день был днем рождения короля Голландии, и в этот день люди устанавливают палатки на улицах. Не прошло и часа, как я зашел в книжную палатку Ахмадийской общины, и там один мусульманин Ахмади познакомил меня с общиной. И вместе с другими книгами Ахмадийской общины он дал мне книгу «Философия исламских учений». Придя домой, я прочитал эту книгу, и она изменила мой внутренний мир. И мне сразу стало ясно, что автор этой книги не является каким-то обыкновенным человеком. Более того, такую книгу может написать только человек, получивший знания от Бога, и ислам действительно является истинной религией. После этого я принял участие в Джалсе Салана в Голландии и в Джалсе Салана в Германии. Эти духовные собрания произвели на меня очень сильное впечатление. И для меня стало ясно, что это является ответом на мои мольбы, с которыми я обращался к Богу. И у меня не осталось больше никакого повода отвергать истину. Во время Джалсы в Германии он принял обет верности. Госпожа Хала из Ливии рассказывает: «После того, как был свергнут Каддафи, я с большим смирением молилась Всевышнему Богу о том, чтобы он теперь немедленно не спаслал имама Махди и улучшил положение. После этого случайно в один из дней, когда я переключала телевизионные каналы, я нашла канал МТА, где увидела фотографию Хазрата Обетованного Мессии. Таким образом, я начала смотреть различные программы этого канала и узнала о верованиях Ахмадийской общины. Это продолжалось 1 год, после чего я приняла решение, что теперь, безо всякого промедления, я должна принести обет верности. Затем она пишет мне, чтобы я молился за нее, об укреплении ее веры и стойкости. Затем один человек по имени Абдулла, который имеет честь служить в общине в качестве водителя, пишет: «Прошло уже 2 года после моей свадьбы, но у меня не было детей. 2 года назад, когда я впервые услышал название Ахмадият и услышал новость, что имам Махди уже пришел, то для того, чтобы у меня появилось потомство, я молился следующим образом: «О мой Аллах, о всеслышащий, всезнающий Бог, если Мессия и Махди уже пришел, и Мирза Гулам Ахмад является тем имамом Махди, то даруй мне милость потомства и дай мне возможность присоединиться к слугам Мессии Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Всевышний Аллах услышал мою мольбу, и в тот же месяц моя жена забеременела, и теперь у меня есть дочь. Вслед за ним его семья тоже принесла обет верности. Это означает, что если у кого-то есть желание найти истину, но он не находит удовлетворения, он должен рыдать пред Всевышним Аллахом, очистить свой ум от негативных мыслей, и тогда Всевышний Аллах наставит его к истинному пути. И об этом сказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Таким образом, следует просить у Аллаха наставления. И если намерение доброе, то Всевышний Аллах наставляет либо посредством снов, либо еще каким-то образом, и человеку становится ясна истинность Ахмадията. Теперь я расскажу несколько событий получения наставлений посредством снов. Амир Сахиб Гамби написал: «Один друг из Донгекавы рассказал: после того, как я услышал благую весть Ахмадийской общины, я испытал хорошее чувство,
И кроме этого, поведение членов Ахмадийской общины было образцовым и производило большое впечатление. Но меня всегда удивляло, почему все мусульманские богословы настроены против Ахмадията. Не может такого быть, чтобы все они ошибались. Поэтому у меня всегда были сомнения относительно притязания Ахмадийской общины. Мне дали совет оставить это дело на Аллаха и молиться о том, чтобы Он дал мне наставление. Таким образом, я начал молиться, и в одну из ночей я увидел во сне святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он сказал: «Пошли со мной». В это время с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было еще несколько человек. Мы прошли с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, через пустыню, и вдалеке мы увидели людей. Когда я приблизился к ним, мне стало известно, и я узнал, что они являются членами Ахмадийской общины. То есть посланник Всевышнего Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был с двумя группами людей. Первая группа была с ним до пустыни, а вторая после пустыни. Посредством этого сна для меня раскрылась истинность Ахмадията. Я рассказал этот сон миссионеру, и, дав обет верности, я присоединился к общине. Теперь он сам проповедует, и благодаря ему уже многие люди вошли в лон Ахмадията. Затем рассказывает миссионер из Гаити. Он пишет: один наш новообращенный по имени Абдуль-Мутали сообщает: когда я изучал общину во вторую неделю февраля 2014 года, я увидел во сне день, сияющий необыкновенным светом. Кажется, из-за того, что солнце приблизилось. И внезапно произошло сильное землетрясение, из-за чего все дома мгновенно были разрушены. И какая-то часть моего дома тоже была разрушена. Увидев все это, у меня появилась мысль пойти и посмотреть на центр Ахмадийской общины. Во сне он направился в сторону центра Ахмадийской общины, и по дорогу он повсюду видел разрушенные здания, и рядом с ними стоят кричащие люди. Когда он дошел до центра общины, он увидел, что это здание цело, и миссионер, стоя перед домом с несколькими мусульманами Ахмади, разговаривает с ними. И увидев меня, он сказал: «Давайте пойдем в морской порт». И мы все дошли до порта, и там увидели ковчег белого цвета, в котором уже было несколько человек, мусульман Ахмади. И мы на этом большом ковчеге начали путешествие по морю, и после этого мой сон закончился. В мое сердце глубоко проникло твердое убеждение, что теперь спасение возможно только посредством Ахмадията. И таким образом он принес обет верности. Затем наш миссионер из Австралии пишет: мы проповедовали одному сикху по имени Дипиндер, который принимал участие в Джалса Салана в Австралии. После долгого расследования, под влиянием одного сна, он принял Ахмадият. 2 недели назад он позвонил мне и дрожащим голосом и плача рассказал мне: 3 дня назад я видел сон. Я нахожусь в одном очень темном месте, и из-за кромешной тьмы мне показалось, что я не могу дышать, и моя душа покинет мое тело. Я думал о том, как я могу выйти из этой темноты. И внезапно появился свет, и вся тьма превратилась в свет. Пришел один святой человек, и, стоя передо мной, он сказал: «Если ты хочешь выйти из этой тьмы, то держись за мою руку». И он протянул свою руку ко мне, чтобы я взялся за нее. Как только я взялся за его руку, я проснулся. Уже 2 дня я нахожусь в состоянии сильного волнения от этого сна, и этот сон и человек из него не выходит у меня из головы. В тот же день миссионер пригласил его в центр общины и показал ему фотографии Хазрата Обетованного Мессии мир ему и его халифов. И он, положив руку на фотографию Хазрата Обетованного Мессии мир ему, сказал: «Это и есть тот святой человек, который сказал мне во сне: держись за мою руку, и ты обретешь спасение от тьмы». Миссионер из Мали пишет:
Один человек позвонил в центр общины и сказал: «С сегодняшнего дня я являюсь мусульманином Ахмади. Пожалуйста, примите мой баят, обет верности». Когда у него спросили о причине принесения им баята, он сказал: «Видя нынешнее состояние мусульман, мое сердце не хотело присоединяться ни к какой из общин. Я прочитал священный Коран и книги хадисов, и по мере своих сил старался следовать им, но, видя нынешнее состояние мусульман, в моем сердце всегда присутствовала мысль: Бог не оставит эту религию в таком положении и обязательно пришлет Махди». И когда я думал о Махди, я молился за него. Вчера, когда я уснул после мольбы, я увидел во сне, что луна спускается к земле и приблизилась настолько, что опустилась на мои руки. И из нее раздался голос: «Махди уже пришел», и он во всеуслышание призывает людей. Да, ваше радио объявляет об этом. Махди пришел, Махди пришел. И поэтому теперь у меня не осталось никакого сомнения, и я приношу обет верности. Асини Сумма из Гвинеи Конакри пишет: «Хотя один ахмадийский друг по имени Мухаммад проповедовал мне, но мое сердце не обрело успокоения. Я постоянно молился о том, чтобы Всевышний Аллах сам указал мне прямой путь. И в это время я увидел во сне, что тот путь, к которому меня призывает, и является верным путем. Вследствие этого мое сердце обрело успокоение, и Всевышний Аллах даровал мне возможность принести обет верности». Затем пишет Ибрахим Карун из Германии: «После того, как я познакомился с общиной, я начал смотреть спутниковый канал МТА. Я возносил мольбы и читал молитву истихара относительно истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему. В один из дней после молитвы истихара я видел во сне, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему вышел из своего дворца, и из стен этого дворца исходят лучи света. И я в их храме стою у порога его дворца. Я поклонился, и мои руки находились на коленях. Хазрат Обетованный Мессия мир ему возложил свою руку на мою голову, и я сказал: «Сам'ан ва таатан», «слушаю и повинуюсь». И после этого я проснулся. Далее он рассказывает, что он получил полное успокоение сердца. Затем один молодой человек из Египта по имени Алла пишет: «Почти год тому назад я познакомился с общиной посредством канала МТА, и я твердо убедился в том, что Ахмадийская община является общиной, обретшей спасение. Примите мой баят». В одну из ночей я со слезами просил у Всевышнего Аллаха явить мне знамение для обретения стойкости. И во сне я увидел себя сидящим на собрании, на котором я видел вас. Он пишет обо мне, поясняет Хазур: «Вы мне дали серебряное кольцо, на котором был аят Корана, и вы одели его на мой средний палец». Я проснулся очень довольным и был очень рад, и я считаю этот сон ставящим знак равенства между Ахмадиятом и исламом. Затем пишет миссионер из Сьерра-Леоне: в регионе Кенма, в селении Тонгафильд, существует Ахмадийская община. В деревнях вокруг селения этой общины еще не было посажено саженца Ахмадията. В одной соседней деревне был один молодой человек, обладавший очень хорошей нравственностью. Согласно местной традиции этой деревни, они возложили на голову этого молодого человека корону, избрав его главой всей молодежи деревни. Он рассказал: «В тот день, когда мне одели корону на голову, я увидел во сне большую и маленькую мечети, и мне хотелось совершить молитву в большой мечети. Я услышал голос: если ты хочешь, чтобы твоя молитва была принята, и у тебя установилась связь со Всевышним Аллахом, то иди в эту маленькую мечеть». И когда я зашел в эту маленькую мечеть, то я увидел, что в ней сидит мой отец, и он говорит мне: «Сын мой, эта мечеть принадлежит Ахмадийской мусульманской общине. Если ты хочешь установить связь со Всевышним Аллахом, то для совершения молитвы ходи только в эту мечеть». Этот молодой человек говорит, что до этого сна он ничего не знал об общине, но после этого он спрашивал у людей в соседних деревнях, есть ли Ахмадийская мечеть в соседних деревнях. И один человек сказал ему, что она есть в деревне Тонго. Он связался с местным миссионером,
и, дав обет верности, вошел в лоно Ахмадийской общины. Главным является искренность, а не численность. И надо посмотреть, на чьей стороне милость Всевышнего Аллаха. И говорить, что большинство мусульманских общин на одной стороне, и они правы, а Ахмадийская община на другой стороне одна, и она не права, это неправильно. В этом сне ему было указано на то, на чьей стороне поддержка и помощь Всевышнего Аллаха, и чьи молитвы принимаются больше. Один человек из Гамбии, рассказывая о своем сне, написал: «Однажды ночью я увидел сон, в котором ко мне пришел один человек и, крепко пожав мне руку, сказал: „Ассаламу алейкум ва рахматуллах“. В этом сне он не узнал этого человека, и в нем же спрашивает у людей, кто он, и люди сказали ему, что это глава Ахмадийской общины. Затем он проснулся, и на следующее утро он пришел в наш центр и рассказал свой сон нашему миссионеру. Наш миссионер в это время смотрел МТА, и по нему транслировалась пятничная проповедь. И, увидев меня, говорит Хазур, он сказал: «Вчера ночью именно этого человека я видел во сне, и после этого он принял Ахмадият». Затем заместитель отдела по призыву к Аллаху Кадияна рассказывает: «У нас в регионе Ханумангар, в деревне Муджа-Вали, один друг по имени Лалдин недавно видел во сне, что один умерший мальчик сказал ему: „К вам придут 4 человека, и они расскажут вам об исламе. Вы должны слушать их, поддерживать их и действовать согласно тому, что они сказали“. Когда мы пришли в дом Лалдин Сахиба и передали ему весть Ахмадията, он выслушал нас и сказал: „О вашем визите мне уже было сообщено во сне, и я ждал вас“. И таким образом, он, его сыновья и вся его семья принесли обет верности. В одной местной общине Кыргызстана один новообращенный по имени Бахадур рассказывает: в 1998 году, когда этот искренне совершал молитву Аср, перед тем, как я сказал «Ассаламу алейкум», мне было видение, и мне был прочитан следующий аят Священного Корана суры Юнус. И Аллах призывает к обители мира и наставляет кого угодно Ему на прямой путь. И мне было сообщено, что разъяснение и толкование этого аята даст тебе один учитель, приехавший из Индии. После этого я вышел из этого состояния. После того, как я закончил молитву, я испытал очень сильное удивление, потому что я не знал такой страны Индия, и я даже названия ее не слышал. Затем мне пришлось приехать из Кыргызстана в Индию, и там я встретился с несколькими людьми из Индии, но они ничего не знали об общине, и с ними даже не было религиозных разговоров. Я говорил с ними только о мирском и о бизнесе. Затем постепенно у меня увеличивался интерес к религии, и появились знания о ней. Наступил день, когда, по милости Всевышнего Аллаха, я познакомился с Ахмадийской общиной и получил возможность присоединиться к общине, и в 2012 году я имел честь вступить в лоно Ахмадийской общины. Тогда этому искреннему стало понятно разъяснение и толкование этого аята. Она заключалась в том, что поскольку Хазрат обетованный Мессия мир ему из Кадияна, который находится в Индии, поэтому Всевышний Аллах даровал мне возможность уверовать в этого имама и войти в его общину. И таким образом, приехавший из Индии стал для меня средством наставления и мира. Наш главный миссионер из штата Махарашта, города Чандарпур, пишет: «Здесь, в одной деревне Султана Бегам, жена шейх Кадир Сахиба, уже давно и очень сильно противодействовала Ахмадийской общине. Эта женщина из семьи очень сильных врагов общины из провинции Андхра-Прадеш. После свадьбы ее муж шейх Кадир Сахиб принял Ахмадият, и из-за этого в их семье случился большой скандал, и дело дошло до развода. Шейх Кадир Сахиб проявил стойкость в своей вере и отдал предпочтение Ахмадияту перед всеми другими родственными связями. По просьбе Кадир Сахиба мы старались убедить ее, что ее муж находится на правой стороне, и говорили ей: «Помолитесь об этом, и Всевышний Аллах обязательно покажет вам чудо». Но она только думала о том, чтобы та вера, которую она имела, не изменилась от Ахмадията, поэтому она всегда старалась держаться подальше от Ахмадията.
Несмотря на то, что у них была возможность смотреть канал MTA, она всегда смотрела Madani Channel. Но могущество Всевышнего Аллаха проявило себя. Однажды султана Сахиба увидела во сне, что один человек учит ее калиме «Ля илляха илляллах Мухаммаду Расулуллах». И он сообщает ей, что Священный Коран является последним шариатом, законом Божьим, и она должна следовать ему. Она говорит: «Я подумала, что этот святой человек является посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Этот сон не принес ей полного успокоения, но она на какое-то время замолчала. И затем, через некоторое время, она увидела еще один сон о том, что вокруг нее во всех поселениях распространился Ахмадият. И кого бы она ни спрашивала, он говорил, что он является мусульманином Ахмади. Затем она увидела, на листе написано калима «Ля илляха илляллах Мухаммаду Расулуллах». И на нем же написано, что Хазрат Имам Махди уже пришел, и во сне она говорит своему брату, который является противником Ахмадията, что эти люди действительно являются правдивыми людьми. И после этого, поскольку она обладает доброй природой, рано утром она принесла обет верности. Затем наш миссионер из Мали, региона Коли-Кору, написал, что в его деревне Шу один старый человек по имени Банги Джара сообщил ему, что очень давно он видел один сон, в котором он поднимается на очень высокую стену, и когда он достиг ее вершины, он видел там много цветов, и справа от них сидит много людей, и во сне ему говорится: «Если ты хочешь изучить ислам и узнать благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то присоединяйся к этим людям». Но он не понимал, что все это означает. Но теперь, после того, как он начал слушать Ахмадийское радио «Нур», он еще раз увидел тот же самый сон, и во сне ему было сказано, что эти люди с Ахмадийского радио присоединились к ним, и ты дойдешь до Бога. После этого, по милости Всевышнего Аллаха, он принес обет верности. Когда Всевышний Аллах наставляет людей таким образом, то мы, мусульмане Ахмади, являющиеся мусульманином Ахмади уже давно, и те, кто мусульмане Ахмади по рождению, услышав о таких случаях, должны постоянно следить за своим духовным состоянием и установить прочную связь со Всевышним Аллахом. И, как я уже сказал, мы должны улучшить состояние своих практических дел. И мы всегда должны помнить о том, что наша лень не должна сделать нас лишенными милости Всевышнего Аллаха. Да, предопределением Всевышнего Аллаха является то, что караван Ахмадията, если Аллаху будет угодно, будет двигаться все дальше и дальше, но нам необходимо уделять особое внимание тому, чтобы мы всегда были частью этого каравана. Есть еще такие случаи, когда противники принимают фетвы против Ахмадията, но для того, чтобы преподать им урок, Всевышний Аллах делает так, что они сами становятся целью этих фетв, которые они приняли против Ахмадията. Так одна женщина из Египта пишет: «Мой отец был связан с организацией «Братья-мусульмане», и он слепо следовал за ними. Эта организация получила фетву из одной египетской организации Дарул Ифта о том, что Ахмадият, Боже опаси, находится вне ислама. Однажды мой отец лживо обвинял нас в чем-то в присутствии наших родственников. И в это время, будучи беспомощной, я воздела руки и молилась о том, чтобы Всевышний Аллах по своей милости помог нам и сам отомстил тому, кто, используя ложь, претендует на то, что он говорит правду. И я молилась со словами: «О Аллах, если Ал-Хазрат обетованный Мессия, мир ему, является истинным, то яви какое-то знамение». И она рассказывает, это был месяц Шавваль, и я держала пост в течение 6 дней. Это было время, близкое к молитве Магриб. Я включила телевизор, чтобы посмотреть новости о положении в Египте, и я была очень удивлена тем, что Аль-Азхар объявил организацию братьев-мусульман вне ислама и назвал их отступниками. Услышав это, я громко произнесла «Аллаху Акбар» за то, что Хазрат обетованный Мессия, мир ему, действительно на истине, потому что в Египте отдают предпочтение фетвы, принятые университетом Аль-Азхар, ставят выше фетв, выпущенных Дарул Ифта. Я сказала своему отцу: «Теперь посмотрите, как Всевышний Аллах сам ответил вам. Вы приняли одну фетву, а в ответ Всевышний Аллах ответил вам еще более сильной фетвой.
И таким образом подтвердилась правота Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Было время, когда с нами не было никого, кроме одного-двух человек. А теперь мы видим, как люди приходят толпа за толпой. Они приходят из каждого глубокого ущелья. И не только это, а более того, противники приложили все свои усилия, чтобы воспрепятствовать тому, чтобы люди приходили. Но в конце концов эти слова стали явью. И теперь каждый новый человек, приходящий к нам, является знамением исполнения этого откровения». Затем он изрекает: «Всевышний Аллах не желает, чтобы вера нашей общины была слабой. Всевышний Аллах по своей милости является знамением для укрепления веры общины. И по милости Всевышнего Аллаха это продолжается и в наше время. Но есть такие несчастные, которые не извлекают урока, даже увидев знамение. И они даже не стараются узнать истину, более того, они увеличиваются в своей враждебности. И такие люди в один из дней увидят свой плохой итог». Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Всевышний Бог воздвиг меня пророком. Они, то есть противники, выжидают, сопровождает ли его помощь и поддержка Всевышнего Бога того человека, который притязает на то, что он пришел по повелению Бога или нет. И они были свидетелями знамения за знамением, но они сказали, что это ложь. И они видели помощь за помощью, поддержка за поддержкой, но они сказали, что это колдовство. Что я могу ожидать от таких людей, которые бесчестят слово Всевышнего Бога?» Уважение к словам Бога требовало, чтобы, услышав имя Бога, они покорились Ему, но они еще больше увеличились в своей дерзости, и теперь они сами увидят, кому принадлежит благой исход. Да покажет Всевышний Аллах этим противникам их исход тоже. Если Аллаху будет угодно, то караван Ахмадията будет двигаться все дальше и дальше. И пусть Всевышний сделает так, чтобы он двигался быстрее, и мы всегда оставались его частью. После пятничной молитвы я прочитаю заупокойную молитву по нескольким покойным. Уважаемый Джамиль Ахмадгиль, который уже давно живет в Германии, вместе со своей семьей приезжал на Джалсу Великобритании еще с одной семьей на 2 машинах. 3 сентября, когда они возвращались с Джалсы, ночью недалеко от города Лембарг велись ремонтные работы. И одна из машин, которой управляла его дочь, попала в аварию. Какая-то машина хотела ее обогнать и столкнуть с их машиной. Она не справилась с управлением, и машина выскочила на встречную полосу. Произошло лобовое столкновение. И в результате этого жена Джамиль Ахмада, Аматуль Хамид Сахиба, их внучка, Салина Ахад, 11 лет, и еще одна внучка Фатиха Рана, 10 лет, погибли на месте. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Дочь Джамиль Сахиба, которая вела машину, и его внук находится в состоянии комы. И теперь, по милости Всевышнего Аллаха, их состояние улучшилось. Пусть Всевышний Аллах дарует им полное и быстрое исцеление. Уважаемая Аматуль Сахиба почти 15 лет имела честь служить общине в качестве главы женской общины города Оффенбах. И она имела честь участвовать в церемонии закладки первого камня в основании мечети Байтуль-Джамия и положила кирпич в ее основание. Она была дочерью уважаемого Рана Караматуллы хана, бывшего амира округа Ман-Сехра, которому выпала честь быть первым заключенным за произнесение слов «Ассаляму алейкум». Да возвысит Всевышний Аллах степенями всех покойных и простит их, и дарует терпение и мужество всем их родственникам. Аминь. الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله